Всем привет, ребята! Сейчас я себя покажу. Так, ребята, помните мою собаку, да? Так что давайтесь. Моя собака, лучшая собака, самая. Давайтесь на ее. Зеркало уже подросла немножко. Помните, я ей рост показывал? Видео вспомнили? Так она оказалась не такая будет, выше немного. Оператор на держи. Вот такая будет, оказывается. Я себе. Так что моя еще собака хворая. У мене охотнича зато. І то дідуля мой сильний, коли салют підвернув лапу, і він ще був такий, поняли. Дідуля ніс з річки сюди. Поняли? Ничего, моя тоже охотничья собака, вот она. Мене зато быстріше. Ничего, она одинакові. Мене зато громче. Ну да. І мене гром.